Добрый день. Кто-то слышит, кто-то видит. Ладно, у меня все эфиры потом записываются. Кто-то захочет, может просмотреть его в записи. Род. Название такое, да, немножко скучное, но за этим стоит масса интересных наблюдений. Мы сегодня поговорим о роде, о его силе и что нам делать с нашим родом. Добрый вечер. Да. Обычно, род это такое понятие, да, что оно пронизывает все наши уровни бытия. Да, природа, родной, родина, да, в том числе и негативные отродье, прирожденный. Очень много слов, по крайней мере в русском языке, связано с родом. Родовое проклятие. То заметьте, проклятие и существует в двух видах. Проклятие и родовое проклятие. Если заметите, проклятие может быть двух видов. Проклятие и родовое. Вот родовое проклятие – это отдельная штука. И если мы начнем рассуждать, вот просто я всегда предлагаю рассуждать и наблюдать, сравнивать факты. Все, что там в интернете пишут, все, что там религии, все, что разные эзотерики говорят, это их личное мнение. Я сегодня говорю о том, что я лично сделала для себя какой вывод по роду, по работу с родом. И хочу сразу отделить, что вот мне часто пишут там и говорят, там 21 век на дворе, вот все время как будто люди обычно неграмотные, которые не обладают каким-то потенциалом, нигде не учились, они очень любят рассуждать на эту тему, что 21 век – это какой-то просто мы в космос какой-то, кроме космоса мы больше никуда не улетели. Вот. И что вот родовые какие-то проклятия, их не существует. Начнем с того, что исторически очень много об этом написано и сказано. Но не может такое существовать, что то есть проклятие рода Романовых, проклятие королевских семей, там очень много всяких проклятий, и мы знаем, и Кеннеди. Ну, кто следил, кто может просчитать, проверить эти факты. То есть род, с одной стороны, он может нам дать силу, может дать нам развитие. Почему? Смотрите, наши предки накапливали знания, накапливали какой-то опыт, и многие из них, умирали, может быть, не передали этот опыт. Да, вот ушел наш родственник, он знал какие-то вещи, которых, по возрасту, может быть. Может, мы не желали, чтобы он нам это передавал. Человек с возрастом, он стареет, слабеет, ему надо кому-то это передать. Но есть хорошая новость, это передается по крови. И у меня, то есть по крови передается буквально все. Даже был такой не эзотерик какой-то, а какой-то там, как версия, как генетик. Не генетик, он какой-то другой был. Научный работник. Значит, он провел исследование и пришел к интересному выводу. Вот на примере, допустим, Менделеева. Если кто не знает, великих ученый Менделеев открыл таблицу. Менделеева свою таблицу открыл. Это был прорыв в науке, да, и химической, и физике. Он был последним ребенком в этой семье. Причем там все дети были очень развитые. Эти дети все заканчивали учебные заведения. Эти дети они все писали, кстати. Вот если кто-то проверит, да, у него все его братья, сестры были одаренные. Но самый одаренный последний. С чем связывает вот этот ученый, как он сказал? Оказывается, по его наблюдению, он наблюдал много родов, семей, что
передается весь опыт, если отец и мать взрослые, ну, скажем так, накопившие опыта, знаний, если они рождают ребенка в позднем возрасте, он становится, ну, как сказать, умным, гениальным, в зависимости от того, насколько у него там родители передают, насколько есть что передать родителям. То есть получается, что по роду передается все накоплено из всех поколений. И это даже замечено вот у поздно родящих, многие уже, это вы можете проверить этот факт у многих, да, что у пожилых родителей вот именно рождается супер одаренный ребенок. Почему? Потому что генетики вам скажут, нет, это невозможно, это вот там оно все, он родился, это генетика, как могут передаваться знания человека, опыт, ну вот факт. Какое объяснение, может, спустя 1000 лет найдут, но этот факт существует, и его уже заметили. То есть это опытным путем. И мы, кстати, все развитие человека, особенно культура, она связана с чем? С заупокойным культом. Вот я архитектор, да. Что мы первое начали изучать? Ну, кроме того, что наскальные рисунки для того, чтобы охотиться, первое, что создано грандиозно, это были вот те же пирамиды. Это надгробие, по сути. Что мы еще видим? Курганы. Туда складывали самое лучшее. Это предметы искусства, там особые устройства были для того, чтобы опускать эти трупы, для того, чтобы усиливать стены этих, склепы, вот это все. Это все номер один. И даже до сих пор даже храмы какие-то, в том числе там Зевсу, там все это отдельно, это как боги для богов, и посмертные все эти сооружения, наряду с храмами для богов, да, да. То есть вся культура, это скульптура, это архитектура, это художественные всякие картины, это все изображены мертвые люди, если вы заметите. То есть это то, что человек должен использовать. То есть мы практически все, чем мы пользуемся сегодня, это сделали наши предки. Все эти лампочки, весь этот космос, все эти достижения технические, технологические, это то, что передавалось из поколения в поколение. Но это так, общее видение, да. А сегодня мы говорим все-таки о нас, да, на нашем уровне бытовом. Вот мы родились в какой-то семье. И что мы начинаем замечать? Это психологи обсасывают на разные манеры. Это также, что люди повторяют судьбу своих родственников. Ну, допустим, мама рано замуж вышла, дочка рано замуж вышла. Мама, там у нее какой-то муж, который гуляет, у дочки муж, который гуляет. Вот один в один, да, и часто там. Мама рано вышла замуж за какого-то дурака, второй муж хороший, там, допустим. И у дочки такой. Кстати, это может передаваться там от папы к дочери. То есть вот такая же история. Причем я знаю много таких семей, в которых дочка там 3 года видела папу. То есть папа умер, 3 года, все. И вот она один в один повторяет жизнь папы. Да, вот как он жил, под даты переезда, допустим, 22 года она там переезжает из страны в страну. Это сила рода. Хотим мы, не хотим, мы начинаем их повторять. Да. Повторять. Всегда ли нам это на пользу? Да, наш род может нас защищать. Да, кстати, мы все рождаемся с родовой защитой. Вот, когда меня упрекают в том, что вот вы эзотерики, вы всем приписываете какие-то порчи, как раз нет. Ну, негатив мы все копим, просто он критический в какой-то момент становится, но вот мы все рождаемся с родовой защитой, а дальше уже идет защита эгрегора. Кто-то бежит креститься. Мы не рождаемся голыми совсем.
У нас есть защита рода, защита по крови. И она с нами все время. То есть есть там дополнительные защиты, когда там любимая женщина дарит мужчине какую-то куртку, не знаю, какой-то амулет, она его любит, она в это что-то вкладывает. Мама там что-то, материнские вот эти амулеты, или отец. Это уже другое, это наработка. Кстати, и по тому, как нас, да, потому как нас род, конечно же, он нас ведет. Но вот еще часто мне говорят, что вот такая интересная ситуация, что, допустим, род, ну, ужасный род, род этот периодически испытывает, скажем так, подъемы, падения, допустим. У меня такие были клиентки, допустим. Мама там какая-то уборщица. Я ничего не имею против уборщиц, но все-таки, да, давайте будем честными. Что такое уборщица? Низший социальный класс. Давайте по-честному. Папа там какой-то там больной, кстати, чем-то, какое-то какое-то заболевание, ну, не какое-то, оно не влияет там на психику, ну, допустим, рассеянный склероз, какой-то маленький городок, какая-то вот такая вот ужасная обстановка, как нищета, и рождается у них, допустим, сын и дочка. Дочка – это какая-то звезда, которая летит вверх, она где-то начинает выступать, она где-то начинает блистать. Ну, я знаю это, лично знаю, это моя клиентка. Вот. О чем я хочу сказать, что это, ну, мы с ней работали, скажем так, и это благодаря магии. Но, смотрите, а брат у нее так и сидит там, в этом убожестве, и привел себе жену такую же, и, в общем, там все вот так вот, они все идут вниз, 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 вниз. И, кстати, семейное заболевание он тоже наследовал, она здорова. Вот. Так я о чем говорю? Для того, чтобы подняться из этого, это, скажем, не свойственно. То есть человек может при рождении получить, вот как вы любите, да, с астрологии, шару какую-то. Тут даже не шара, а все-таки она единственная родилась в этой семье, которая вообще непонятно, кстати, почему она играет на музыкальных инструментах, обладает исключительной красотой. Вот она такая родилась. Изменно, да. То есть я к тому говорю, что в роду может быть, в несчастном роду, в бедном роду, может родиться человек под особой звездой. Раз. Вот вы родились, вот вы не будете с этим родом все равно, вы не будете похожи на этот род, и род этот будет вас отвергать. Большинство родов вас отвергает. Вот если вы поднялись над его уровнем благодаря звезде, при которой вы родились, и благодаря магии. То есть второй случай – это моя одногруппница, с которой я и дни рождения ей, я с ней справляла, и Новый год, и хорошо знаю ее маму, ее, в общем, всех-всех-всех. Ну, это со студенческих времен. Ужасно, ну, там, кстати, тоже мама, по-моему, посуду мыла, а папа на заводе работал каким-то обычным рабочим. Не могу сказать, что они там прям такие уже там, никто не пил, там в тюрьме не сидел, но тем не менее, он такой самый обычный. Сейчас она крупный бизнесмен, миллионерша. У нее несколько компаний. Ну, я вам скажу, там 100% магия, чистая магия. Она ходит по всем магам, она ходит до сих пор, всю жизнь. И она это делает непрерывно. Я это точно знаю. Вот так. То есть подняться над тем уровнем, то есть из маленького городка, у нас под Днепропетровском-Каменская есть такое, Днепродзержинск раньше был. Да, это возможно, и я таких людей знаю лично, потому что ну вот в интернете очень много легенд, что какой-то там
бедная девочка, сирота, там что-то с ней сделали. Но по поводу настоящих сирот это отдельный разговор. Да, можно выйти совершенно на другой энергетический уровень, на другой жизненный уровень из любого рода. Ну, естественно, как я всегда говорю, просто так не выйдет. Даже если вы родились под счастливой какой-то звездой, вот вы не похожи на свой род. Это первое. Вот если вы родились, видите, ну, вы на них не похожи. Ни видом, ни ростом, ни сложением. Но чаще всего это вас ждет другая судьба. Может быть, даже характером. Вот вы какие-то уединяетесь от них, вот как-то не живете так, как они. Это верный признак того, что ну, у вас другая судьба. И то, что было в роду, вас не коснется. Да. Ну, почему мучаетесь, тут вопрос. Да, по поводу, насколько род влияет на человека, это ресурс. Это ресурс наряду с вашей звездой, при которой вы родились. Но я всегда говорю, что человек рождается для того, чтобы создать себя. Понятно, что род может помогать, мешать, звезда. Очень, очень редко у кого звезда это счастливая, скажу то. Там может 1% людей, ну, может даже меньше, которые рождаются вот в везении. Для них этот род удачный, неудачный, у них вот по жизни идет тупое везение. Это правда, это существует. Род хотя бы, если бы, чтобы не мешал, да, вот, родовые проклятия, чтобы не висели, хотя бы. Хотя родовые проклятия могут действовать только для женщин, для мужчин только в части деторождения. В остальном могут не касаться. То есть человек удачный, красивый, талантливый, он, допустим, начинает вопрос деторождения, хопа, затык. Это может быть. И самое страшное – это родовое проклятие, когда проклинает мать ребенка. Представьте, да? Есть такое. Это самое, кстати, самое страшное проклятие. Не родовое, не какое-то там, когда мать проклинает своего ребенка. И это, для этого не обязательно ритуал какой-то, читать какую-то книгу, что-то там настраиваться. Часто матерь проклинает своих детей, ну, не в том смысле, что все проклинают, а в том, что именно неосознанно, не подумав, откуда это берется. Это бедность, да? Когда мать уставшая, дети, она раздраженная, и она начинает, ну как, крайней становятся дети. Вот она в каких-то сердцах, в какой-то вот усталости, ненависти ко всему сущему начинает клясть этих детей. Или ребенка не хотела рожать, вот забеременела, да, переспала с каким-то Васей, хопа, ребенок. И переносится вот эта ненависть на ребенка. Это самое страшное. Вот это самое страшное, кстати, это самое такое тяжелое проклятие из всех, вообще из всех, которое, ну, снять, кстати, очень-очень сложно. Родственники, которые по крови, они также могут держать. Причем я очень много наблюдала такого, что связь вот эта родовая связь, вы, значит, повторяете судьбу родственникам, допустим, самая близкая это мать у нас, да, по крови. И когда она умирает, ваша судьба становится лучше. Это признак того, что она вас, ну как, наша она вас держала, да, вот. Она вас кушала. И очень часто наблюдаю пожилые родственники какие-то, и за ним, понятно, что за ними, требуется уход. Ну, в старости уже, конечно, там люди и память теряют, и что-то им чудится, как говорится, и всякий маразм, это старость. Физический уход, деньги. И что происходит? Происходит, что ресурс-то от своих детей, да, они начинают требовать. Вот. И дети эти, то есть ничего не вложил, получается, что по роду не передано ничего, ни знания, ни имущества, ни здоровья. И получается, что вы заложник этого рода, заложник ваших родственников. У вас ничего нет, но вы должны им как-то помогать.
А что такое старость, что такое болезни, сколько стоят эти операции? Сколько стоит операция? Вот мне недавно клиентка рассказывала, значит, надо удалить желчный пузырь, и что-то там маме. Не какая-то там, не эта ситуация, это не каких-то там, не под машину попало, это не рак. Вот надо 2000 евро. Вот просто удалить желчный пузырь, там что-то еще какая-то грыжа. И эти ресурсы, это ресурсы у кого, кто их должен обеспечить, да, это обеспечивают эти дети, у которых ничего нет. Вот, то есть к тому говорю, что ваш род вас, если ничего не передал, то вы ему все равно будете обязаны, да, вот вы должны с ним что-то делать. Работа с родом должна быть. Либо вы его принимаете, либо вы от него, скажем так, отрезать от рода, есть такое понятие, но это крайне, это же когда у вас там все сидят по тюрьмам. Причем, кто знает, вот, кстати, крайняя ситуация, я, например, не сталкивалась с таким, что человек, вот там алкоголики, зэки все, и что они раз там, и кто-то из них стал, ну, скажем, супер успешным. Я таких случаев не знаю. Что такое род, как он может стопорить. Не, ну, кровников действует как на обычного человека. Если женщина клянет просто близких, неважно, детей, просто если эти дети племянники, может даже не кровные, просто что она их часто видит, да, это тоже нехорошо. Оно действует сильнее. Чем ближе к нам человек, тем сильнее этот человек может на нас действовать. Его ненависть, да. Вот. И получается, что вы должны что-то с этим делать. Когда мы разбираем вот ситуация, затык какой-то, да, вот вы говорите, я дошел до какого-то уровня, я хочу большего, или у меня вообще ничего не получается. Тут, конечно, важно очень разбираться с родом, потому что проклятие это не самое такое, скажем так, не так часто встречается, что оно мешает кому-то, а сложнее всего, что человек ждет помощи от рода, вот, какой-то вот помощи. И она не поступает. Почему? Вы должны сесть посмотреть, а кто у вас в роду, а как они жили? А почему вы думаете, что вы будете жить лучше, чем они? Не будете, если вы не будете работать. То есть вам надо, ну, как, от рода отрезаться надо и желательно, если же там вообще там тюрьмы, ранние смерти. Вот это тут лучше не то, что там я же говорю, чистка рода, это я не знаю, кто это придумал. Ну, наверное, мои, как говорится, бизнес-магия. Зачем чистить род, я не понимаю. Такого рода лучше отрезаться, вообще отокститься, как максимально обрезать связи, если там ранние смерти, самоубийцы, всякие рак, выкидыши, сидельцы. И я такие случаи знаю. И вот если в роду уже там 3 человека, вы будете 4-м, если вот это все происходило. Я вам скажу даже про свою сестру. Вот, ну это у меня мама была 2 раза замужем, и это моя сестра, и, то есть у нас отцы разные. Вот что у нее в семье происходит. Вот просто вот наглядный пример. Моей сестры уже нет, хотя она не старая, уже несколько лет. Смотрите, у нее был отец. Ну, моя мама вышла замуж по молодости, по глупости, он сильно пил. Она с ним разошлась через год. И получается, что этот отец у нее с ее бабушкой, да, со своей матерью, получается, угорел. То есть они заснули в доме и вот так вот ранней смертью умерли. Ну, странно, да? Какая-то очень странная смерть. Потом моя сестра выходит замуж
рожает первого ребенка, и он при родах умирает. Звонок. Откуда звонок? Вот я считаю это от отцовской линии. Потом она рождается девочка, девочка выживает, и что происходит? У нее, у моей сестры, муж погибает в 26 лет. Погибает, утонул. Потом, после этого, ее свекруха также ложится спать и задыхается, ну, вот этого угарного газа. Ну, печка там что-то, не знаю, как это в частных домах, вот когда что-то неправильно там, да, они, получается, от этого засыпают и от газа этого умирают. Вот так. И заканчивается это тем, что, в общем, моя сестра остается, вообще все умерли, получается, вот таким образом. С двумя детьми остается одна. Вот в этом всем. Короче, все умерли. И это такой род. То есть род вымирает фактически. Все по мужской линии вымирают. И даже этот род тянет за собой всех, кто с ним соприкасается. Видите ли? Видите, да, и свекруха туда же, и ребенок, мальчик туда же, и мужа туда же, и моя сестра также раньше срока, и в 54 года вот, она умерла. Вот так. Поэтому это очень серьезное дело. Что можно сделать? Да, вот в данном случае надо было отрезаться от рода, ну, поскольку я была молодая, ну, и меня никто не спрашивал, то есть маг никогда не вмешивается, если его не просят. То есть, ну, вот они так жили, думали, что вот, ну, и нормально. Хотя же говорю, что когда случилось это с отцом, а потом с ребенком, надо было срочно что-то отрезаться от этого нахрен рода. Так, потом род может, да, помощь рода. Помощь рода. Помочь может вам только род, который вас принимает. Так? И род, который счастливый. Да, я знаю таких людей, которые родились в счастливой, богатой семье, и у них вся жизнь на базе этого рода. И вы таких людей встречали обязательно. У них родился ребенок, ему уже готова квартира, бизнес, они же знают, чем он будет заниматься. У них там уже какая-то невеста бегает. И вот они так живут, как в оранжерее у них, знаете, вот как они создали свою теплицу, этот род, им все нипочем. Даже если что-то у них там случилось, они что? Но если вы заметите, счастливый род – это закрытая система. Они никого чужого не пускают. И они не пускают. Вот знаете, сколько там фильмов на эту тему создано, да, когда, ну, даже Золушка, да, что, ну, вроде как бы принцу не положено жениться на ком попало. Вроде бы американская трагедия, да, что богатый род не хочет себе кого попало. Как вы думаете, почему? Я вот скажу, что, знаете, я в детстве смотрела, думаю, ну как же, она такая хорошая, она же добрая, она красивая, она молодая, они там богатые, злые. Род не принимает чужаков, потому что род можно испортить. И поэтому они так настороженно относятся к чужакам. То есть вот если подобрали эту девочку не ту, вот не та она. Вот на примере королевской семьи смотрите, что там происходит. Да, род мужа, конечно, влияет. Это тоже, кстати, очень большая сила. И фамилии. Сейчас я скажу по поводу изменений фамилии. Когда человек хочет отрезаться от рода, поменять имя, фамилию, отчество вы не поменяете. По нашим законам, кстати, вот знаю, если кто знаете, по крайней мере у нас в Украине, вы можете поменять имя, можете поменять фамилию, а отчества нет. В курсе вообще, да?
Отчество вы не можете поменять, а фамилию – да. Да. То есть если вы решили отрезаться от родов, да, советую, значит, меняйте имя. Вот это, кстати, но это только одна часть. И менять надо и фамилию, менять и замужество – это тоже смена фамилии, менять и имя надо, но этого недостаточно. Просто мечтай и визуализируй. Ну, да, ну это, да, это другое, да, понятно. Ну даже вот Аня Лорак, нам очень, кстати, часто я слышу эту байку, что Аня Лорак какая-то сирота была, что она там какие-то родители бедные. Что у нее бедные родители? Подождите, у нее мама по какой-то журналист какой-то газеты был. Подождите, или папа? Она вообще была из такой семьи, по-моему, мама, по-моему, музыкант какой-то была, то ли диктор, а папа держал какую-то газету. Ну, не знаю, что она там попала, по какой, может быть, что-то там случилось действительно, кто-то или болел. Ну, она не была из бедной, такой вот прям убогой семьи. Там не было алкоголиков, там не было зэков, там были грамотные, культурные люди, может, в какой-то момент что-то у них случилось. Да, кстати, это про тот род, который загибается потихонечку, есть род, который приходит в упадок, есть род, который идет вверх. Так вот, я вам рассказывала когда-то в одном своем видео про девочку, которую мы с мамой ее выдали замуж в очень богатую семью, очень богатую. Девочка, ну как сказать, ее мама была преподаватель экономики в университете, девочка очень красивая, очень умная, молодая. Она не была, что у нее не было какого-то там, знаете, печать недоразвития вот этого. Но, так вот эти богатые люди что сделали? Они запретили общаться с матерью, со всей этой семьей. Для чего? Да, ее там проверяли, и девственность проверяли, и генетику проверяли, и на сифилис, и зубы ей смотрели. То есть ее брали как генетический материал. Ну, знаете как, это семья, в которой там яхты, самолеты личные, недвижимость по всему свету, бизнес по всему миру. Вот. А эта девочка получается просто хорошая, добрая, красивая, умная девочка из интеллигентной семьи. И они, ну, видимо, знаете, есть в этом какой-то смысл. Не то, что я там кого-то защищаю, просто действительно человек, когда начинает смотреть или вспоминать, как он жил в этой семье, какая там была бедность. Ну, там не было такой вот бедности прям какой-то там жуткой-жуткой. Жили как все. Обычная какая-то квартира, ходили в какой-то институт, какая-то зарплата, вот какая она там средняя, реально средняя по России. Это было в России. Так, когда все это по роду передается, да, сейчас скажу. Получается, что богатые, знаменитые не хотят просто перетаскивать чужие проблемы, чужого рода. Они максимально шторятся от него. Им эти проблемы не нужны. Это заразно. И мало того, что то есть они берегут свой род. Они закрытая система. Они не пускают туда неудачников, людей, которые притягивают всякие болезни, проблемы. Оно и так их настигает. Это зависть во всех богатых людей. Ну, богатых ненавидят многие. Их обслуга ненавидит. Их много людей ненавидит. Но все хотят у них что-то поиметь. Там другая сторона вопроса. Да, как они живут, у них хватает негатива. И они не хотят, чтобы их дети роднились с какими-то вот проклятыми, грубо говоря, бедными, чтобы они не тянули вот эту энергию нищеты, энергию неудач. И уверена, да, ну, мы ее выдали, к счастью, не знаю, у таких людей обычно свои эзотерики, но нашу работу, к счастью, не заметили. Ну, значит, все
все прошло удачно. То есть явно там, что должны были быть какие-то и остроги, конечно, ее проверять, и нумерологи. Ну, она прошла. Она прошла этот кастинг, там все нормально. Ну, вот с родом ей запрещено общаться пока. Может, какие-то обряды с ней делали. Дальше я и не занималась, то есть, ну, выдали удачно замуж девчонку, ну, да и все, пропала. В общем, дальше что, не знаю. Возможно, что та семья не только ей запрещает общаться, но и как-то ее отрезают от этого рода, не только на событийном уровне, потому что, да, это заразно. И если этот ребенок еще родится, вот будет портить их породу, грубо говоря, это не обязательно внешность, это может быть просто вот это вот программы семейные, какие-то всякие начнут там выкидыши, всякое говно. Да, ну что, отдадим, почему нет? Все возможно, надо, как говорится, сосредоточиться на главном. Когда мужчина всю жизнь гуляет, это передается по роду или это по роду все. Причем, я же вам рассказываю, вот у меня подружка, допустим, папа у нее гулёна был, и у нее все мужья гулёны. Причем девка такая красивая, умная, с характером, образована, знает себе цену, знает, ну вот, просто. И, кстати, да, и все эти мужья определенно, и у всех этих мужей такие же точно отцы. Такие же точно отцы. В основном я заметила, ну, как бы, сын и дочь, дочь больше на мать, и в мать идет, хотя не всегда, и сын копирует вот это вот отцовское поведение. И можно сказать, да, что психолог скажет, да, это просто они копируют, ничего подобного. У меня подружка моя, самая моя такая давняя моя подружка с первого курса, с абитуры мы с ней дружим. У нее папа по российским обычаям, она из России, он сильно пил. В общем, мама родила ребенка и развелась с ним. И она не видела своего отца, что там, 20 лет. И вот она рассказывала, когда они встретились все-таки. Папа, как это, закодировался. Ну, в общем, дожил он до этого периода, когда я стала 20. И вот она говорит, она настолько поразила, что одинаково говорим. Говорит, одинаковые фразы, одинаковые интонации, одинаковые привычки в еде. Даже там какие-то ложку точно так же беру, как он, позы такие, как он принимает. Вот до такой степени, что она этого отца до года видела. Все. Она его не видела никогда. Все один в один. И это не генетика. Ну, генетика, да, но как может передаться взгляды на жизнь, допустим. Не, она не пила. Выйти замуж за достойную, щедрую для себя. Ну, помогите. Тут вопрос в том, что у вас в роду были женщины, которые выходили замуж за богатых и достойных. Вспомните, есть такое? То есть тут насколько вся магическая работа, ее результат все-таки зависит от базы. Вот на какой базе какой у вас старт? Есть такая, были у вас такие мужчины? Я всегда говорю, если у вас 20 лет был какой-то мужчина богатый, достойный, как вы говорите, но вы скажете, ой, он лысый, я его не хочу, то я красивая, я хочу Пашку, и мне с ним целоваться, классно. Вот, может, это по какой-то глупости мам. Вот, кстати, родители, они там, выбирай по любви, чтобы ты его любила, вот, чтобы у тебя сердце ёкало, там, писька мокрела. Вот. И они еще вас как бы подталкивают к этому. Вот. Это же ваши родители. Ну и окружение, соответственно. Вот. Если это было, да, тогда вам проще. Если у вас вообще вот такой голяк полный, это другая работа. Так. Нет, нет, тут не в девственности дело, не в девственности.
Но это просто такой случай. Вы понимаете, что нет вообще одинаковых судеб в мире. Сколько мы? 4 миллиарда, ой, 9 уже миллиардов, да, 12 плодимся. Представьте, что каждый человек уникальный. Не бывает, даже пальцев, да, не бывает отпечатков одинаковых. Вот вы представьте, насколько мы все уникальные. Что как это, криминалисты идентифицируют, что ну, не бывает совпадений даже в отпечатках пальцев. Как вы думаете, судьба это вообще у каждого отдельно? Ну, так получилось. И настолько была большая разница в доходах, тут же она не была, вот эта девочка, что вы говорите, которую там проверяли на девственность. Да, на девственность проверяли, на все проверяли, на все инфекции проверяли, на зубы проверяли. Еще и родители осматривали. То есть какие родители, какая она будет не знаю, через 20 лет, там, через 40, 30 лет. Хочешь жить вот в такой вот очень богатой семье? Выполняй их требования, то есть подчиняйся. Ну, это вопрос, почему он погиб. Надо разбираться. То есть привлечь вы привлекли, он погибает. Что с этим, почему так? Тут же есть еще, кстати, вдовы, да, когда у женщины, у матери умер, там мужья умирали, у бабки все мужья поумирали. И эта история повторяется из раза в раз. У сестры все мужья поумирали, и там какой-то жених умер. В том-то и дело, если уже вы вписались, если уже повторяете вот это вот под этим родом у вас идет сходство, то это надо работать с родом. А если вы вот ваша жизнь вот не похожа, вы знаете все про ваших бабушек, дедушек, возможно, что вы пошли в какую-то другую ветку. Ваша ветка так, ваша ветка, вы могли просто пойти в другую какую-то семью. Вот почему очень, я же говорю, короли, все богатые люди, почему очень настороженно относятся к невестам всяким, к тем, кто рожает от их, от кого рожают их девочки. Почему богатые, кстати, вот сейчас мода такая, что богатые, даже бизнесмены, казалось бы, демократия, да, зачем им там? Они хотят там жениться, чтобы она была с какого-то тоже успешного рода. Ну, не хотят они. Это в 90-е была мода, да, что какую-то там, прости господи, вот, берут с улицы, да, и это считалось, вау, это круто считалось. А сейчас нет, нет. Люди, это все как бы мода моментально прошла. Это и есть подключение. Много очень обычаев, казалось бы, таких вот странных. Они все имеют под собой очень серьезную эзотерическую подоплеку. Так, что-то у меня там с комментами происходит. Нажала, что-то мне их помечают. YouTube, не знаю. Вот. Девочку отдали замуж, но пришлось чем-то пожертвоваться, длиться в своей семье. Ну, я вам скажу, что с ее стороны это, ну, как сказать, она получила столько, и все ее дети получили столько, что, ну как? Чтобы реально мальчику столько заработать, вот, допустим, что вот мальчик бедной семьи, чтобы ему подняться на этот, я говорю, что там у семьи яхты, самолеты, сети гостиниц, огромная там недвижимость на уровне, там, не знаю, торговые центры, понимаете? Чтобы мальчик выскочил из того уровня, это ну, очень-очень сложно. Ну, жертвовать. Ну, не хотят они не хотят туда вниз. Понимаете, если она начнет... Вот, это эзотерика, да. Они не, это заразно. Вот знаете, это то, что я говорю, что как это, не как фильм был с Пьером Ришаром, да, а это кровное родство. Фильм про неудачников, да, как они невезучие. Что ну заразно, и
со временем начинает переходить на людей, с которыми ты общаешься. Кстати, еще один, да, про внебрачных детей, про браки, и про фамилии хочу сказать. Да, это тоже сила, но она набирает силу, если вы живете с этим человеком, если вот в брак вступили, да, вы начинаете на себя принимать его кровников, семью, семейные вот эти программы, они переходят на вас. Ну, главное, чтобы они не ухудшали хотя бы. Тут как бы такое. Поэтому, да, кстати, в Индии, ну, везде смотрят гороскопы все-таки. И я думаю, что не только гороскопы, а умные люди еще смотрят все-таки расположение, вот, родовые программы, они совместимы или нет. Вот как королевская семья. Ну, женился этот сын этой Дианы, на этой, как его, Меланья. И посмотрите, какой пошел ужас, да, что там она что-то позорит эту королеву. Они там побили горшки с этой семьей. Потом захотели использовать их вот эти вот все, ну, все знаки королевские, хотели их эксплуатировать, зарабатывать на них. Ну, такой вот грязненькие такие приемчики. Вот это все, что вот они взяли такую, взял такую невестку. Ну, шо. А у нее же какая-то семья там нездоровая. Нездоровая там какие-то родители, по-моему, разошлись, отец какой-то безработный. Ну вот вам, пожалуйста, яркий пример. Вот. Так, ну, бабки ездили, чтобы у меня никого не было. Так, значит, да, есть семья, которая поддерживает, закрытая семья, где люди друг друга поддерживают, и они берегут вот эту счастливую судьбу. И есть семьи, которые друг друга не поддерживают, а топят. Мать проклинает дочку, сестра там. Это, кстати, более частая история. И этот род со временем загибается. Если там начинает происходить внутривидовая война, начинаются вот эти левые женитьбы или какие-то левые выход замуж какой-то. Но не всегда. Не обязательно, что если брак не одобрен семьей, это еще не значит, что семья неудачная. Жирую, что кроме рода еще влияет звезда ваша при рождении и ваша работа магическая. Магической работой можно заниматься в любом случае. Звезда, не звезда, семья, не семья, какое там у вас проклятие, не проклятие. То есть этим заниматься можно. Вот я говорю, на примере вот моей однокурсницы. Она еще, нас была старше на 4 года. Мало того, что так она еще поменяла себе паспорт, минус 10 лет сделала. Теперь мы все старперши, а она молодуха. Вот так. Еще родила ребенка. Ну как, недавно. Вот так. Сама родила. И когда она отрывалась, я просто смотрела вот период, когда она отрывалась от этой своего уровня, насколько ей было тяжело. Ну, она тоже удачно. Вернее, у нее было 2 брака, второй брак вот был удачный. Но она там, я говорю, она обошла всех бабок на свете, я не знаю, кого она только не была. Она обошла всех дедов и бабок. Что она только не делала. Она по сей день ходок по всем абсолютно. Да, там никакой звезды не было, она еще родилась, у нее было ужасное зрение, она косила, у нее там какие-то выкидыши, аборты были, там что-то, муж ее первый гулял. Там такой ужас был, еще ребенок погиб. Вот так. Первый. Вот. И она смогла от этого уйти. Вот. Хотя это не значит, что вы раз куда-то и взлетели в космос и там плаваете. То есть все равно это будет тянуть, оно как бы эта ниточка остается, она вас подергивать-то будет все равно. Вот. Поэтому род не всегда вам полезен. Кроме того, умерший. Часто вот меня спрашивают, умерший родственник, вот он умер, он у меня там чем-то занимался. Вы знаете, вот по опыту скажу, что
Если вы этого родственника не знали или знали, ну, скажем, шапочно, ну, сидела какая-то бабушка там, какая-то старенькая, и вам было 3 года. Она: "Ой, там, Танечка, это ты, да". То есть, скорее всего, что связи между вами не было, и даже кровная связь. То есть после смерти о чем-то ее просить, вот как часто вот такое, что я спрошу бабушки, она меня там магичила, она там то умела. Способности вам передадут, по роду переходят. Но если у вас не было эмоциональной связи, контакта, она не выйдет на контакт и после смерти. То есть обращаться надо к родственникам, с которыми у вас был контакт при жизни. Папа, мама, не знаю, брата, все. В принципе, не родственники тоже. Да, актуальный вопрос. Может мне поменять на девичью. Ой, у вас судьба не успевает перестроиться. Дело в том, что это не наступает с первого дня. Знаете, как это как схема лечения. Вот, допустим, схема лечения на 3 месяца. Раз вы вы не успеваете перестроиться. Хотя, смотря сколько длится брак. Перестройка где-то идет не меньше 3 лет. Причем, ну, бывает просто, что эти фамилии как бы не негатив, не плюс и не минус, нейтрал. Бывает негатив. Бывает просто в другую сторону куда-то пошло там. Вот. Вот как у меня девочка, она вышла замуж, и она там актриса у меня была, и ей пророчили большую карьеру. Сейчас она богата, но карьеры у нее нет. То есть вот куда-то в другую сторону пошла ее жизнь. Да, она там не занимается этим, то есть у нее там дети, она бухгалтер, вот, деньгами мужа занимается, она следит за всем. Вот так вот. Воспитывает детей там и так далее. Дом, все такое, недвижимость, что куда. И да, как актриса она, ну, не состоялась. Но это не факт, что там еще дальше будет. Жизнь такая штука. Поэтому род, очень внимательно к этому отнестись надо. В первую очередь, когда у вас какие-то странные повторяющиеся события, всегда соотнести их с жизнью ваших родственников. Это не обязательно даже папа, мама. Это может быть сестра, это может быть кровный родственник любой. И еще грехи, вот эти вот, помните, что наши родственники могли нагрешить. И говорят, что якобы там дети там отвечают за грехи отцов. Это как раз если ваши родственники в христианстве или хрещены, вот как раз вы будете отвечать. Еще раз повод отказаться от христианства, потому что именно по этим правилам, да, то есть если вы поступили, подписались под этими правилами, они будут на вас действовать. В магии, в черной магии, там, в северной традиции такого нету. Что-то вообще, какие кровные родственники должны отвечать. А вот если у вас не было там никто, вы не крещены, он не крещен, вы не... Есть программа рода, а есть какие-то грешки, за которые вы должны будете отвечать. Так вот, я же говорю, что иногда подумайте, а надо вам вообще отвечать за то, что там натворил ваш папаня там, или маманя. Вот еще раз говорю, что когда род, полное дно, вот эти вот сидельцы, зэки, я еще ни одного человека не видела. Нет, я видела, что люди, бывают нормальные люди. Кстати, вот реальная история из моего детства. Ну, не фартит, это, говорю, что в первую очередь, смотрите, что сейчас разговор про род. Если вам не фартит, это миллион причин. В первую очередь, а почему вам должно фартить? Подождите. Я сейчас говорю, если род счастливый, вам будет фартить. Вы родились в этом роде. Вы знаете, у них все предусмотрено. У них вы будете повторять судьбу каждого счастливого родственника по-своему, как-то переигрываться. А почему вам должно фартить? Вот почему вы думаете? Подумайте. Большинству людей не фартит, потому что к этому нет никаких предпосылок. Какие могут быть предпосылки?
фартит род, звезда при рождении и магическая работа. Вот если не фартит, надо заниматься магической работой. А что должно фартить? Почему должно фартить? Сколько людей живет под этим фартом? Единицы. Большинство людей не фартит, это нормально. Ну, вот, кстати, насчет принятия рода. Знаем эту историю про незаконнорожденных детей, и когда рождается. Сейчас, кстати, очень много там какие-то дети каких-то известных актеров, богатых, там родила как-то Шукшина, Шукшина какой-то сын, да, там какая-то девочка, не знаю, кто там, наркоманка, или кто он там, родила ребенка, и они всячески открещиваются и от нее, от ребенка. Вот, если род вас не принимает, ну, тут говорится, неизвестно, кому повезло. Видите, что таких историй очень много. Кстати, вот Дурова есть такая знаменитая, как животных они дрессировали. Ну, она уже умерла, это поживая, там род Дуровых. И у нее есть сын, который отказался от ребенка, девочки, вот так вот. И девочка тянется к этому какому-то там папе, а он наотрез. Вот. Это тоже трагедия. Почему? Род богатый, если он тебя отвергает, то есть фактически он лишает тебя не только от своих денег, понятно, не только там любви какой-то, какого-то детства счастливого, лишает своей защиты. То есть ты голый перед другим родом, более сильным, более хищным, более жизнеспособным. Ну, в некоторых случаях. Подождите, а за что они сидели? Давайте, вы говорите, олигархи сидели в тюрьме. Многие сидели по экономическим преступлениям. Начнем с того. Что Абрамович в этом читала? Ну, свекруха, она не про свекруху, что род не принял. Там свекрухи это вообще редко кого-то любят. Ну, в первую очередь через мужа род воспринимает. Если у вас проблемы с мужем, тогда можно сказать, что род вас не принял. А ну что, свекруха это немножко не то. Фамилию дает вам муж и по отцовской линии у нас. Как узнаем так? А зачем вам род мужа? Он лучше как-то, счастливей? Зачем вам род мужа вот обязательно? Чей лучше, то и берите. А зачем? Я не вижу проблемы, если у вас какой-то род. Вот я, например, да, была замужем, замужем неоднократно, короче. Я не беру фамилию мужа. Зачем они мне нужны? Это интуитивно, конечно. Я знаю очень, кстати, много, и я заметила, что женщины достаточно успешные, они не носят фамилию мужа. Вы не обратили внимания? А я обратила. Не хотят. То есть, ну, если она успешная, более успешная, можно взять. А если нет, я посчитала, что нет. Что моя мне дороже. Голопопых выбились на руках, кровь, убийства, а теперь они яхту и выбирают с кем-нибудь. Это, причем тут справедливость? А мы сегодня говорим про справедливость, я вам говорю, что все справедливо. Нет, я вам 100 раз повторяю, если вы не знаете, что у меня на канале, что все это сказки про справедливость, ее нет. Кто сильнее, тот и побеждает. Если вы слабее, то вы проигрываете. Больше нет никаких законов. Все остальное, что вам рассказывали, это цель вас дезориентировать и сделать слабыми. Потому что слабые люди – это успех сильных. Чем больше слабых, тем лучше сильных. Да, отрезанный от рода. Есть еще, хотела сказать о таком явлении, да, вот институт незаконно рожденных. Так вот, в Европе там, ну, даже вот то есть бывало такое, что, допустим, даже родила, как это,
Женщина с низкой социальной ответственностью. Я не могу просто проговорить название этой профессии, потому что меня YouTube не любит это очень сильно. Вот. Считается, что это пропаганда. Я что-то там пропагандирую. Их содержали, но не принимали, не давали им фамилию. Вот опять же с той же целью не подсоединять эту программу негативную, да, что если мама, говорится, была не потому, что она там была какой-то ужас. Я не считаю, что эта профессия, это как какое-то там клеймо, это просто несчастье, это неудача какая-то в жизни, да, что вынуждена этим заниматься. Чаще всего это не любовь к этому всему, а безвыходное положение, невозможность заработать другим способом. Как во время войны женщины, вообще непонятно чем заниматься, в общем, они зарабатывали, потому что спрос есть. Вот поэтому, то есть, их содержали, и то есть откуп, это был своего рода, кстати, тут больше я вижу откуп. Эти дети редко становились счастливыми. То есть их судьба, несмотря на то, что их содержали, вот это вот, энергетическое как-то отторжение рода, оно играло роль. И еще раз говорю, что единственный способ в этой жизни выжить – это магия. Обычно мы люди обычные, рождаемся с обычным родом каким-то, который нас не поддерживает. Обычно какие-то война внутри каких-то родов, что-то кто-то кого-то ненавидит, подставляет. Вечно любят рассказывать друг другу про любовь там какую-то, про честь, совесть, справедливость, а сами там делят 18 квадратных метров, там чуть ли не топорами друг друга, да, охаживают, подставляют и потом рассказывают друг другу, что это весь мир любовь там. И это происходит в семьях. Обычная семья это вообще такое. Попасть в хорошую семью – большая удача. Берите фамилию, да, угождайте свекрухе, иначе будет, да, это удача. А если какой-то Вася, влюбились, живите, это такая ваша судьба. А что там за род такой, что вы так хотите сблизиться? Для чего это вам надо? Что вы с этого хотите? Циклично так. А нахрен с родом мужа, род там мужа тоже упустил, болтается, что ли ничейная. Подождите, а что вы болтаетесь ничейно? Я повторяю по 30 раз, что род играет роль, и с ним сложно работать, если он негативный. Если он какой-то, и хрен с ним, с тем родом. Да? Только магия вас может выручить. И я же говорю, что если вы бывает в роду рождаются такие необычные люди, которые вообще не похожи на своих родственников, это вот они уже родились такие. И они, кстати, с детства видно, что они внешне другие, глаза у них другие, поведение у них другое, и голос, вот они какие-то совершенно не такие. Все, это значит, человек, взойдет какая-то звезда, совершенно на каком-то пустыре бывает такое. Но обычно 90% мы рождаемся, мы копируем, мы перенимаем эти программы рода. Ничего там такого нет. Обычно очень серая жизнь. Вот в чем беда. И что движемся как бы в той же плоскости, встречаем точно такой же род. Обычно все одинаковые, да? А про олигархов, что они там выбирают, это право сильного, правильно. Те, как вы говорите, не все олигархи убивают. Это опять начинается. У меня отец был бизнесменом. И я не могу сказать, что он там был олигархом. И со многими там общался. Он строил, кстати, в Одессе спортивный комплекс. Он строил фабрику Гознака в Луганске, если кто знает, что там печатали монеты. Это мой отец, фирма моего отца строил. Вот. И общался со многими вот этими всеми бизнесменами, да, что-то. Да, были, кстати, была прослойка криминальная, которая их типа контролировала, потом их убрали сейчас просто налоги. То есть вот это вот в 90-х было. Далеко не все они стали олигархами. Стали олигархами и выжили
самые хитрые, самые разумные. А этих просто перестреляли. Так что не надо рассказывать, что они там прямо, ну это, да, вот, вижу, что они ж там просто мясо, они где-то их там закопали давным-давно. Вот я же рассказывала про Доброслава, так называемого, который, ну сколько он там успел? Ничего. А те, кто остались, вот это вот самые такие хищники, которые, они сейчас ничего такого не творят, они сейчас благополучные граждане. Хотят, кстати, вот, ну, там другое, да, они хотят отмыться от этого всего. Ходят там, церкви строят, но это их как бы тоже не спасает. Вы не думаете, что это не та самая лучшая семья, которую я говорю. Не надо рассказывать мне, что олигархи, которые убивали, они выбирают лучших девочек. Это неправда. Далеко не все олигархи убивали. Не надо мне рассказывать это. То, что вот опять начинается это ба-ба-ба. Они там, а чем хороша девочка? Что вот она родилась, да, она хорошая, она никому не принесла вреда, согласна. А что она такого принесла в этот мир? Что-то создала, что-то, не знаю, построила, что-то открыла. Вот мне интересно, вот на каких весах вы взвешиваете справедливость? Вот в чем справедливость-то? Ну, во-первых, я говорила только, что можно ли просить помощи умершей мамы? Можно, если мама вас любила, если она, ну, она унесла с собой какие-то знания, или она вас поддерживала при жизни, что-то могла вам такое хорошее сказать. Если она при жизни относилась к вам, как говорится, на отвали, ну, или всегда говорила что-то не в попад, она, ну, вот она такое после смерти останется, понимаете? Если она накопила какие-то знания и ушла с ними, и вы не успели что-то у нее спросить, да, как тут быть, а как тут быть, ну, да-да-да. Я не заметила, вот у меня сколько людей обращались к родственникам, да, может, бывает такое, что что-то там, кто-то спрятал какие-то деньги, или что-то может вот так подсказать по работе, или сказать, или в какой-то важный момент, как охрана, как защита работает, говорит, не ходи туда, там опасно. Мне девочка рассказывала, что у нее отец, допустим, остановил ее, ну, реально спас ее умерший, да, что он, прямо она его увидела, и он ей сказал, не ходи туда. И там случилась катастрофа, она в нее гарантированно попала. То есть вот, вот такого вот рода. Так, чтобы в чем она вам должна помочь, это зависит от того, что вы от нее хотите. Что вы от нее хотите. Совета, бывает так, совет, как поступить. Если она разбиралась в этом, она, ну, хорошие отношения были у вас, она, может быть, к вам придет. Вот кто вас любил, тот вам после смерти будет помогать. Хотя же говорю, что как ушел, тоже важно. Просто момент, если человека убили, вот бывает такое, что родственника убили, его душа, ну, как бы она между небом и землей очень долго. Вот эти все, кстати, вот военные, все вот эти вот преступления, когда люди там в ямах каких-то хоронились, они ж очень долго не могут понять, где они, эти души. Они не могут уйти. Они вот эти все привидения оттуда. Что ж, их застали тут врасплох, и они ушли, ну, скажем, жестким вмешательством раньше срока, и не могут понять, они продолжают, ну, частично, да, как энергетически существовать, ходить по земле и что-то хотеть от людей, да, вот. Поэтому и как они, эти души по-другому себя ведут, и они могут что-то у вас просить наоборот. Ну, самоубийцы там, этот отдельный разговор. Кстати, вот если по роду есть такое, там, ну, в христианстве там грех, я вам скажу, что это тоже очень плохой признак слабости рода, вырождения. И лучше вам отрезаться от такого рода, действительно. Так.
Да, продюсеры. Продюсеры опять сидели. По каким делам они сидели? Вот. По каким делам? Потому что очень много сидело по экономическим делам. Подождите, они сидели потому, что зарезали, я не знаю, какого-то Васю в пьяной драке. Вы отличаете вообще вот эти все вещи? При каких обстоятельствах они туда попали? То есть что они пытались сделать? Просто они вышли и стали потом делать это более хитро и искусно. Вот и все. Ну что, у Абрамовича был срок, ну не срок, там что-то, что-то они там в армии какой-то лес, куда-то сплавляли налево. Вот что я сейчас из интернета вычистили это все. Но раньше это было. Ну вот, то есть он хотел денег, сразу видно, что человек хотел денег и много. И сразу. И увидел, подумал, вот сделаем вот так. Вот видел лес, подумал, сейчас его продам, денег возьму. То есть ясно, к чему человек шел. Какие продюсеры? Это же не то, что человек там по пьяной драке кого-то там, я же говорю, что порезал. Это совершенно другое сидельцы. Есть же все сидельцы, которые сидят вообще черт нас зашел. У меня в школе была девочка из многодетной семьи. И тогда было это страшное дело. Как-то «Комсомольская правда» была такая газета. Но это очень давно, потому что я очень древняя. И у них было там, по-моему, 9 детей, уже не помню. Она одна из младших была, и у них они все были, ну, они все были ненормальные. Их потом посадили за то, что они там что-то там, какой-то притон устроили. Была статья в «Комсомольской правде», их фашистами там, они свасти, ну, копировали фашистов и, как это называется, вот эти концлагеря, ловили каких-то сначала животных, потом, по-моему, людей ловили, что-то там с ними делали. Я уже там... Так там такой ужас был. Вот. И эта девочка была из этой семьи. Так вот, у них был один нормальный. Он не участвовал в этом бедламе, и он погиб. Погиб, потому что он вот этих всех гонял, дурачков, и потом, когда их часть посадили, часть оставили под опеку этому нормальному брату, и он за кем-то там бежал, кто-то на балкон выскочил, там, в общем, и он как-то упал с этого балкона. Вот так вот. Так что род тянет неимоверно, если род ужасный. Ну вот вот вам преступление. Я за это говорю, что бессмысленно, беспощадное, какой там, они что там сидели, это маньяки они были, или они какие-то пьяные драки чем-то. То есть у них, если они сидели, то там в основном экономическая, либо какая-то организация бой за день. Ну, кстати, их интересовали в основном деньги. Насколько я помню, все эти судимости их. Они не сидели за какого-то там, даже не то, что криминала, ну вот по какой-то такой тупой, глупой статье. То, что они могли переступить через черту, да. Но это же говорю, что это не факт, что все они этим занимались. Но не факт. Полно тех, кто этим не занимались. Это чистое белое. Ну, посмотрите, вон, там, Прохоров, да, этот алюминий, как Норникель, или что он там. Там у него папа в министерстве, там он никогда не был вообще никакому криминалу. Он всегда он в богатой семье жил. И остался богатым, и стал богатым, и так далее, и тому подобное. Вот то, что человек родился, все. И у него судьба уже была такая, он не мог другой какой-то судьбой жить. Он родился богатым, он прожил богатым, и дети его будут богатыми, и все-таки будет. Абрамович, кстати, он же был бедным. Кто сидел? И все эти продюсеры, они все из бедных. Для того, чтобы перескочить с уровня на уровень, они переступали черту. А что он?
Кто поднялся? Что у них там? Папа, мама сидельцы? Подождите, я не согласна с вами. О ком конкретно скажите, какой это случай? Что у него папа, мама алкашка была, папа там по пьяни порезал соседа, сидел, потом он украл, я не знаю, у соседа 100 рублей сидел. Вы такие, про такие семьи мне. А сын там, я не знаю, выбежал куда-то, украл у соседа колесо. Вы про такое говорите? Я такого не знаю ни одного олигарха, чтобы у кого-то такое было. В каком роду, где такое вы слышали? Я про такие семьи. Есть же преступность разная. Есть экономическая, есть те, кто... Ну, кстати, всех, кто организовывал рэкет, они всегда использовали других людей. Они никогда не шли там сами на дело. И за это они могут сейчас... Сейчас, правда, статья уже придумана, как это... Криминальный авторитет как-то там доказывают, что чтобы их как-то прищучить. О, значит, я сказала, Мария Соловей, если всю жизнь не везет, то можно не пытаться. Я такое говорила. Зачем? Это вы сами себе повторяете. Вам легче так просто себя убедить. Зачем пытаться? Я такое сказала. Я 30 раз уже повторила. У вас есть магия. Ей другого способа нет. Нет, невозможно по-другому выйти из этой задницы. Нечего и пытаться. Ну, нечего пытаться, тогда не пытайтесь. Вы хотите, чтобы я вас убедила, что вы пытались. Не пытайтесь, идите дальше. О чем речь? Я такого никогда не говорю. Я то всегда говорю, что люди, которые вылезали из задницы, они переделали все. Они обошли всех бабок, они пытались, лезли во все дыры, они там... Да, кстати, вот, то, что кто-то поднялся за счет брака, да, такое есть. И кто-то целенаправленно ищет богатую невесту, богатого мужа. И оно, кстати, отлично работает. То, что богатый род не все... Ну, богатый род рискует, конечно, когда принимают какую-то девушку. Не надо мне рассказывать, что все богатые, что они там все убийцы. Уже тошнит от этого всего. Кто вам это сказал? А среди нищих нет убийц. Опять одно и то же. Вроде вы провели исследование, сколько там, 10 миллионов богатых семей в мире, вы все знаете и можете сравнить с остальными, что там, чем они там занимались. Криминально это в 90-е у нас было. Не факт, что ваши бедные все такие чистые и пушистые. Давайте не будем. Сейчас пошла новая волна, люди, которые в IT зарабатывают большие деньги. Вот, и уже просто устала объяснять. Сейчас люди делают деньги на рекламе, на программы внедряют. Тот же Google, кто придумал, он богатый человек, тоже кто. Amazon там. Это все богатые люди, вот они так зарабатывают деньги. И хватит мне рассказывать про каких-то там 90-е. Вы там остались, ну так мир уже давно оттуда вышел из 90-х. Хорошо. В общем, мы поняли, что нам род далеко не всегда помощник. И надеяться надо на себя и на магию. Да. И, кстати, нормальная абсолютно позиция искать другой род и пытаться с ним создать семью. Это тоже нормально. Вот. Захочет ли этот род принять вас, это другой вопрос. Девочка, которая 8 лет в МГУ. Ну, это такое существовало, и когда я была. У меня там какую-то девочку, которая стихи писала, та девочка, которая... Ну, это нагрузка не на детский организм. И мое мнение такое. Папа отыгрывает то, что он чего-то не достиг в своей жизни. Он хочет, чтобы этот ребенок, переносит на него это все, чтобы этот ребенок выполнил, да, что-то, видать, там, я что-то читала такое, да. Ну, она должна отдуваться за отца, грубо говоря, с 8 лет. И представьте, что там какие-то взрослые люди, которые, ну, они ее не...
20 лет, сколько там этим студентам. Но они на нее не могут серьезно смотреть, ну никак, ну какое-то недоразумение. Зачем ей это надо, я не могу понять. То есть папа хочет реализовать себя в этом ребенке, а ребенку надо отдыхать, и вообще потом произойдет перегрев носителя. Ну, жесткость – это проявление силы. И когда есть такой момент, что, допустим, в Америке, что, да, вот есть этот закон, что если кто-то обрывается на твою территорию, ты имеешь право его застрелить. Вообще, знаете, такой закон в Америке. Частная территория, что если ты туда зашел случайно, и там моя твоя не понимает, если тебя застрелят, и ты лежишь на этой территории, то этому хозяину ничего не будет. У них такие законы. А у нас нет. У нас много такого, что да, жестко защищать свою территорию у нас не всегда получается. И тут очень двояко. Жестко, да. Дело в том, что люди, которые вовремя применяют силу, они хитрые, вот они и выживают. А у нас, ну, по-другому, ну, это сила на силу. Если вы будете... Тут и сила, и хитрость может быть, да. То есть вот опять же, за что? То есть должен на кону какой-то стоять выигрыш. Тогда вы будете уверены, то есть для вас это должен быть выигрыш весомым. Тогда вы будете идти до конца. А если вы не до конца идете, ну это как вы выходите на проезжую часть, и то вперед, то назад, да, и вас обязательно собьет машина, потому что они не знают, с какой стороны вас объезжать. Это стихия. Поэтому род наш, это многим не помощник. То, что отрезаться от рода, это вот когда у вас там, да, действительно там все очень грустно. Еще есть дети-отказники, да, когда отказники или, допустим, что-то случилось с родителями, и дети попали в детдом. Но это тоже ужасно, это катастрофа, да. Ребенок лишается помощи рода, попадает в общество чужих людей. Естественно, что это трагедия. И даже если его кто-то усыновляет, очень часто они друг другу не подходят, эти энергетики. В том числе и родители приемные страдают. У меня была в доме женщина, даже 2 женщины. Они приняли детей. И вот у одной ребенок воровал, девочка. Неизвестно вообще. Я так думаю, что она вот именно каких-то вот таких вот родителей, алкоголики, вот она на вид такая была. А второго мальчика взяли в посольстве, какие-то, ну, как бы очень такие продвинутые родители. Мои соседи работали врачами при каком-то посольстве, и это был ребенок реально какого-то там посла. Или, в общем, ну, они его взяли, воспитали. Этот ребенок их ненавидел, и он ударялся в бега. То есть они все время разыскивали. Он с 7 лет бродяжничал, хотя был из хорошей семьи. Вот так вот. То есть, ну, тут и отрываться от рода, особенно в детстве, это очень опасно. Уже лучше как бы хоть под каким-то прикрытием быть. Ну да, род все равно защищает. Обычно, ну, бывает такой род, ну, совсем гадкий. Ну, действительно, уже лучше в любой род, только не в этот. Но обычно это очень-очень маленькое количество, как и очень успешных. Между ними огромная прослойка очень средних, очень серых судеб. И если вы хотите чего-то большего, вам надо нарушать правила вашего рода. Вот по каким ваш род живет правилам? Если вы будете слушать, как ваша мама, папа жили там, да, и вы на том же уровне останетесь. Будете бояться родства с олигархами, потому что они убийцы.
Да, ну, значит, вы лишаете себя какой-то возможности, еще одной, допустим, породниться с родом. Так, ну, это уже тема другого, это тема блоков скорее, что вы даже не пытаетесь многие вещи сделать, потому что вы уже себе придумали какую-то историю, или вам там в СМИ прочитали, да. Вот девушка все время мне про какую-то пока олигарха, который сидел в тюрьме. Ну что, его папа дрался, мама пила, валялась под забором. Нет, я не знаю ни одного такого олигарха. Не знаю я. Потому что такие люди, у меня, кстати, в доме живут такие вот. Что-то там они пьют, бухают, колются. И того сбила машина, там черт знает, что происходит. И мамаша, и папаша такие, и сын, и черт знает что. Им надо, конечно, разъезжаться, ну, чтобы хоть как-то отдалиться. Ну, там, по-моему, уже все умерли, кстати. Там, по-моему, уже папаня попал под машину, маманя от чего-то умерла, а сын не знал, что-то там. Кто-то кого-то побил. Ой, вот такая вот есть история. Вот никогда там олигарх никакой не родится, не надо мне рассказывать. Да, они там все пересидели, кстати. Тот в пьяном виде кого-то сбил, там отец их сидел за драку пьяную. Ну, какой-то, кто там, ну, такого олигарха не знаю. То, что он сам мог отсидеть, мог. Экономическое преступление. Абрамович за экономическое. Сейчас эти данные, кстати, вычищены. Интернет при больших деньгах все это удаляется, устраняется. Там какая-то несудимость, еще какая-то у него судимость была, какие-то цистерны куда-то отправил, я не знаю, по каким-то липовым документам. Такое было. Но не за пьяную драку. У меня как раз меньше по бабкам ходить и продавать свою душу по частям. Отлично у меня девушка как раз ходила по всем бабкам и стала олигархом. И у нее 2 прекрасных детей, и прекрасно она живет. Так что не надо мне рассказывать то, чего вы не знаете. Вот вы сидите, повторяете, чьи вы слова повторяете. Меня так вообще так удивляют эти люди. Я конкретно человека знаю, лично. Я у нее дома была. Я до сих пор с ней поддерживаю отношения. О чем вы мне рассказываете? Что вы мне лапшу вешаете? Кому вы вешаете лапшу? Куда вы пришли? Идите вы там бабки на лавочке и рассказывайте, как это плохо продавать душу дьяволу, все поумирали. А у меня совершенно другие примеры перед глазами. Я четко знаю их. И все они ходят по бабкам, кстати. Все. Все олигархи, даже те, которые уже родились счастливыми, удачными, богатыми, нумерологи, у них астрологи свои, маги, шаманы. Что вы мне рассказываете? Они живут лучше вас, уверенно. Вы можете, слушайте, давайте я вас удалю. Юсер престижу. Идите нафиг отсюда. Вот так. Чтобы он тут... Пусть идет в церковь и рассказывает. Так. О, опять олигархи. Вы всех олигархов знаете лично. Дядя, слушайте, не мелите чушь, идите отсюда. Он за всех олигархов расписывается. Как я люблю вот таких вот умников. Он все знает про всех олигархов. Ну, открой канал и рассказывай. Тайны олигархов. Почему, кстати, будет очень много просмотров. Как они продавали душу. Расскажите, если вы знаете. Давайте. Вам же нечего рассказать. Вы просто сидите мне. Просто лишь бы потрындеть, да. У нас, добрый вечер, у нас по всему роду все женщины начинают жить только во втором браке. В первый брак либо суицид, либо развод. А теперь наши сыновья и мужья пьют сильно. Что у нас не так? Ну, тут уже 2 рода. Я же говорю, что в браке 2 рода. Почему они пьют? Ну, и
Ваша, значит, такая вот родовая программа. С ней надо работать. Скорее всего, что это ваш. Обычно вот это вот есть даже у психолога даже есть такой термин алкогольная жена. Ну, у них термин, а у меня наблюдение. Так, это я не могу заблокировать. Так, что-то пишет и пишет про олигархов. Знаток олигарха у меня, понимаете? У меня на канале человек все знает про олигархов, всем все расскажет. Вот. Ага. Ладно. Да, это ваша родовая программа. Если и сестра, и вы, похоже, что так. Вообще надо смотреть. Вы в свою жизнь привлекаете таких людей, и плюс еще вы их четко еще, еще и подталкиваете к этому. Ну, я не говорю, что осознанно. Это на уровне энергетики такое. Вы их выбираете и... Господи, вы мне надоели. Слушайте, а что они блокируются? Так, в общем, заканчиваем уже все, вижу, выдохнулись, да. Подруга работает домработницей, говорит, что все богатые совершают дорогие... Абсолютно все. Знаете, как они боятся? Во-первых, потерять это все. Во-вторых, у них война друг с другом. В-третьих, их ненавидит, персонал их ненавидит. 100%. Ну, алкогольная жена, ну... Дело в том, что обряды совершают абсолютно все, у них много врагов. И даже для того, чтобы поддержать, даже если у них там богатый род цветущий, у них все равно есть такой же род, похожий на них, и они обязательно делят какое-то там место, какой-то нефтяной бизнес, или там алюминиевый, или там еще какой-то, вот, и они там внутри друг с другом конкурируют, и им это очень опасно. Да, конечно, делают. Это у нас бедным ничего не надо, они боятся продать свою бесценную душу дьяволу. Вы что? Это они будут сидеть и рассказывать своим родителям, что идите родители детям, дети родителям, что полечись бесплатно, сходи, вот, живи как в какой-то там комнате всемиром с собаками, зато по любви. Это вот у нас, только душу, это ж душу ж нельзя продавать, ты что? Это вот у нас люди так, они верят очень в ценность своей души, очень берегут ее. И, вот, и не упаси Один какой-то там придет, олигарх там скажет, дай, я хочу твою душу, ты мне очень нужен, да, конечно. Это... Так, да, все совершают магические обряды. Ну, конечно, я лично с ними работаю. Ну, конечно, многие люди, не многие, а абсолютно все. Все магазины, все бизнесы, банковские, те, кто банки держит, те, кто... Они даже бабу найти не могут, у них это все время какие-то там неудачные. Они и для этого даже магов нанимают. О чем речь? Ну, я сама с ними работаю, знаю, как директора элитных клиник нанимают экстрасенсов, причем толпами там, чтобы там у них посетители были, все что угодно. О чем речь вообще? Это только этим и занимаются. Правильно? Они не хотят, чтобы у них там папа с мамой там, не знаю, жили в какой-то общаге или лечились бесплатного врача там, и так далее и тому подобное. Они думают об этом. Пока все остальные рассуждают о ценности своей души. Да, это очень ценно. А что, разве отчество можно поменять? Отчество нельзя поменять. Если вы отказываетесь от отчества, ну, если у вас какой-то отец есть, у него имущество,
Вы же потом не имеете права на это имущество. Знаете об этом, если своего отчества откажетесь по документам? Это значит, что вы отказались от него. И даже юридически. Ну да, правильно, есть просто магия. А черную это так придумали, что когда вы приближаетесь к каким-то ресурсам, чтобы вы сидели и не представляли конкуренцию, вам говорят, это черная магия, ты ж хороший, ты будь хорошим, не занимайся черной, занимайся фигней какой-нибудь. А если ты будешь заниматься чем-то серьезным, ты будешь конкурент нам, ты наш кусок пирога начнешь есть. Все, вы конкурент. Выживает сильнейший, хитрейший. Да, они очень хитрые. Зачем вам что-то? Берегите вашу душу. Ну, берегите дальше. Ладно. Какие еще темы для эфиров? Вот я хотела, кстати, поговорить на тему женщин про браки, про отношения и про то, как правильно оценить себя в ситуации на рынке невесты, что дает вам козыри, и как работать в этом направлении, правильно понимать, кого искать, где искать, и как себя к этому подготовить морально, скажем так, и физически. Вот я за это говорила. Хотела поговорить. Потому что сейчас много всяких коучей женских, я вот их слушаю, и у меня есть что сказать все-таки. И так по наблюдениям моих клиенток, моих просто подруг. Вот. Если кому-то это интересно, пишите. В плане того, что где знакомиться и в каком потоке вообще энергетическом создавать эти знакомства, то есть как действовать. Вот. У меня есть интересный опыт у моих клиентов, как они действовали. Если кому-то интересно, пишите. Потому что, во-первых, надо действовать на реальном плане, ну и, соответственно, надо к этому подготовиться, вот, искать контакты с теми, кто потенциально тебе интересен или нужен. И не слушать, ну, там подруги, там целая тема. Потому что подруги всегда будут говорить, вам не ходи куда никуда, они тебе не нужны, береги свою девственность и так далее. Вот. Ну, такие мне вопросы, как защитить дочь от сожительницы мужа. Она что, с ними живет, ваша дочь? С сожительницей мужа, с мужем или как? Ну, защиты надо делать как? Это давайте зайдите на канал и спросите, а как удалить аппендикс? Или как запломбировать зуб? Это серьезное дело. Это, смотреть надо кто, что, куда. Да, заходите еще. Тогда всем до свидания. Засиделись. Да, пишите, что бы вы еще хотели обсудить. Да, любое, магическое, не магическое. Кроме личных вопросов. Их я в интернете не рассматриваю. До свидания.